Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, аккордов немного, их всего 4. Ну, в припеве 4. В куплете, наверное, их вообще всего 2. Это DM и GM. Ну, обыгрывается довольно интересно. В общем, поехали. Ставим DM. Да, обычный DM. Это будет на первой струне первый лад, на второй струне третий лад и на третьей струне второй лад. Ставим DM так, чтобы у нас палец безымянный был свободен. Да, вот этот палец, он должен быть свободен. Вот поставили DM, и вот этот палец свободен. Итак, обычный DM, и теперь еще добавляем на четвертой струне третий лад. Играем сначала такую мелодию, только на четвертой струне. 3-3-0, 3-3-0, 3-3-0, так 4 раза. Да, вот получается вот так. Вообще, по идее, так постоянно играется, но очень сложно склеить вот эту мелодию и вот так бас играть. Я попробовал, это нужно очень хорошо посидеть, ну, не знаю, практически нереально. В общем, лучше вначале вот этот темп задать, да, вот так сыграть. То есть получается 3-3-0, 3-3-0, 3-3-0, 3-3-0. И тут уже начинаем играть основную тему. Итак, сыграли 4 раза 3-3-0. И теперь у нас 0 остается, да, вот обычный DM остался. Тут мы играем теперь. Так, сейчас. Итак, смотрите, как мы тут играем. Нам нужно какой перебор сыграть? Третью струну, потом вторую и первую. Да, вот если отдельно играть, это соло, получается вот так. 3, 2, 1. Но мы еще туда вставляем бас, четвертую открытую. Вот, должно получиться вот так. Как это сделать? Мы играем четвертую и третью вместе, потом четвертую струну отдельно. Теперь четвертую и вторую струну вместе, четвертую отдельно. Четвертую и первую вместе, и потом, сейчас. Так, четвертую и первую вместе, потом четвертую еще раз играем, и еще два раза четвертую. То есть получается раз, два, три, четыре. Всего четвертую струну мы должны 8 раз дернуть. Да, вот получается вот так. Давайте быстренько еще раз пробежимся. Там все остальное повторяется. Вот главное первый аккорд выучить. Четвертую и третью вместе. Четвертую отдельно. Четвертую и вторую вместе. Четвертую отдельно. Четвертую и первую вместе. Четвертую отдельно. И еще два раза четвертую струну. Давайте медленно попробую. Должно получиться вот так. Сыграли. Теперь на четвертой струне играем такую мелодию. 3-3-0, 3-3-0, 3-0. Да, чтобы у нас тоже 8 звуков было. То есть получается вот отыграли, да? И 3-3-0, 3-3-0, 3-0. Весь аккорд получается вот так. Помедленнее. Идем дальше. Следующий аккорд. Зажимаем на второй струне первый лад, на третьей струне второй лад. Да, вот такой аккорд получается. Тут мы играем также, начинаем как DM. Ну, вообще все то же самое играем. Просто аккорд поменялся. То есть получается четвертую и третью вместе, четвертую отдельно, четвертую и вторую вместе, четвертую отдельно, четвертую и первую вместе, четвертую отдельно, еще два раза четвертую отдельно. И на четвертой струне теперь мелодия 3-3-0, 3-3-0, 3-0. Давайте два аккорда склеим.
получиться вот так. Это вот нормальной скорости. Идем дальше. Итак, теперь убираем полностью аккорд, играем четвертую и третью струну открытые, потом четвертую отдельно, теперь четвертую и на третьей струне третий лад играем вместе. Да, давайте еще раз. Четвертую и третью открытые вместе, четвертую отдельно. Зажимаем на третьей струне третий лад, играем четвертую и третью вместе, четвертую отдельно. Теперь на второй струне зажимаем третий лад, играем четвертую и вторую вместе, четвертую отдельно, два раза четвертую струну дергаем. И опять мелодия 3-3-0, 3-3-0, 3-0. Третий аккорд получается вот так. И теперь опять ставим ДМ. Тут можно даже ДМ пока без первой струны поставить. То есть достаточно зажать на третьей струне второй лад и на второй струне третий лад. Играем четвертую и третью вместе, четвертую отдельно, четвертую и вторую вместе, четвертую отдельно. И теперь играем еще 4 раза четвертую струну. Раз, два, три, 4. И опять мелодия 3-3-0, 3-3-0, 3-0. Все четыре аккорда получаются вот так. Да, вот последний, просто паузу заполняем, 4 раза играем. Мелодия. Поехали дальше. Следующий аккорд. Опять играем ДМ. Да, вот доиграли. Теперь опять ставим ДМ полный, где на первой струне первый лад. Играем все то же самое. То есть 4-3 вместе. Ну, в общем, то же самое. А вот второй аккорд чуть-чуть отличается. Тут мы зажимаем уже указательным пальцем на третьей струне второй лад. Играем четвертую и третью вместе, четвертую отдельно. Теперь зажимаем на третьей струне пятый лад. Играем четвертую и третью вместе, четвертую отдельно. На первой струне зажимаем пятый лад, да, вот при помощи мизинца мини-баре ставим. Играем четвертую и первую вместе, четвертую отдельно. Два раза четвертую струну. И опять мелодия 3-3-0, 3-3-0, 3-0. Второй аккорд получается вот так. Идем дальше. Ну, давайте склеим. То есть получается вот обычный ДМ. Непонятно, поставил, давайте еще раз. Следующий аккорд. Тут лучше постепенно зажимать, ну, как удобно. То есть я вот старался по очереди. В общем, нам нужно в третьем аккорде зажать на первой, второй и третьей струне третий лад. Тут вот мы доиграли. Да, можно постепенно достраивать аккорд. То есть вот сначала зажать на третьей струне третий лад. Сыграть, потом на второй струне добавить третий лад, и потом добавить на первой струне третий лад. Так будет просто полегче. То есть вот так, да, вот я постепенно добавлял. Итак, и играем, ну, то же самое, как обычно ДМ, то есть четвертую и третью вместе, четвертую отдельно. Четвертую и вторую вместе, четвертую отдельно, четвертую и первую вместе, четвертую отдельно, два раза четвертую. 3-3-0, 3-3-0, 3-0. И после этого аккорда мы играем опять ДМ, обычный. Да, так мы играем
ну, теперь с самого начала начинаем, полностью все обыгрываем, уже начинается текст, да, вот как текст начался, мы как бы заново опять с DM начинаем, и все обыгрываем. Все абсолютно то же самое, вот, да, вот этот момент. Теперь вот этот аккорд также. И последний только отличается, когда мы переходим на, можно сказать, на припев. Вот здесь, да, вот доиграли вот этот аккорд, как обычно. И теперь зажимаем на второй и третьей струне шестой лад. Играем сначала первую, потом вторую. И еще раз так же. То есть получается первая, вторая, первая, вторая. Теперь играем пятую и первую вместе. Потом вторую, третью вместе дергаем. Да, вот я дергаю таким движением вверх. Именно не просто вот так дергаю, так, ну, слишком грязно будет звук. А вот именно вот так, ну, как будто боем вверх. То есть аккуратно, второй, третьей струне. И еще раз так играем пятую и первую вместе. И опять вторую, третью движение вверх. Вот, давайте весь этот аккорд получается вот так. Мы сначала играем первую, вторую, пятую, первую вместе, вторую, третью вверх, пятую, первую вместе, вторую, третью вверх. Получается вот так вот, доигрываем. Ну и тут переходим вот на основную тему, да, ну, как можно сказать, на припев. Так, вот доиграли. Теперь ставим демо в таком виде. Это будет... Тут барре не нужно ставить. Мы зажимаем просто на пятой струне пятый лад. На второй струне шестой лад. На третьей и четвертой струне седьмой лад. Играем такой перебор. Да, вот первая струна у нас открытая. Играем 5, 3, 2, 1, 2, 3. А, нет, неправильно сказал. Дайте еще раз. 5, 3, 2, 1, 2, 3, 4. Дайте еще раз. 5, 3, 2, 1, 2, 3, 4. Так мы играем два раза. Да, вот сыграли четвертую и сразу пятую, сразу заново начали. Следующий аккорд С. Тоже барре не ставим, зажимаем на пятой струне третий лад. На первой, второй и третьей струне зажимаем пятый лад. Тут уже другой перебор. Играем 5, 3, 2, 1, 2, 3. Да, получается вот так. Теперь играем 5 и 1 вместе. Потом 2, 3. Опять 5-1 вместе. Так, сейчас. И в конце 2-3-2. Давайте быстренько еще раз этот аккорд пробежимся. Играем 5-3-2-1-2-3. 5-1 вместе. Потом 2-3. 5-1 вместе. 2-3-2. Получается вот так. Теперь этот же аккорд мы двигаем на два лада назад. Это будет Б. Давайте быстренько скажу. На пятой струне первый лад. На первой, второй и третьей струне третий лад. Перебор тот же самый, что и в предыдущем аккорде. То есть получается 5. Потом 3, 2, 1, 2, 3. 5, 1 вместе. 2, 3. 5, 1 вместе. 2, 3, 2. Звучит он вот так. И последний аккорд, это аналог А. Мы зажимаем на первый, нет, на второй и третьей струне шестой лад, на четвертой струне седьмой лад. Играем его как ДМ. Получается 5, 3, 2, 1, 2, 3, 4. И еще раз. 5, 3, 2, 1, 2, 3, 4. И начинаем заново. Давайте помедленнее сыграю.
чем. Тут также наш нужен. Полегче, а медленно играешь и чуть-чуть сбиваешься. Ну а так в целом вот все песни. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.